Свежий ветер вдохновения щеки рвет, как паруса. Поэтическое рвение оторвало 3 часа. Все пишу в каком-то зуде, пряча между строчек взгляд. Музу дергаю за груди, как доильный аппарат. Пейте, нелюди и люди, мне поэзии не жаль. Рифмы в черепе, как студень с хреном. Так себе Грааль. Мне б доиться под гитару, сцеживая грудь стихом. Только вы ж не стеклотара. Да и я не гастроном.